Match point.
Всем привет! Всем привет! С вами я, Адель. Сегодня мы будем играть в бадминтон. Заходим. Я очень плоха в этой игре. Да. Простите. Я не умею играть. У меня было обучение, но как будто было все хорошо, а потом вниз, потом еще вниз, потом еще хуже. И теперь, можно сказать, я нубик. Так можно, да, сказать. Я нубище. Так можно, да. Да, так можно. Господи, куда мне? Да, все, мне ничего не проводит. И на память играем. Давайте. Опа! Мы проиграли. Я на память играю. На память. Давайте. Пиу! Хоть как-то откинул. Так. О, все, у меня кнопки появились. Ой, господи. Блин. Ну что ж это за... О, он один настроя. Двое. Так. Заряжаем ракетку. Чу, пуляем. Так, ну пока 3-3. Пока все ровно. Пока ничего. И короче. Пока все окей. Пока все окей. Я тот самый человек, который стоит и подмораживает какие-то моменты. Так, какая у девки ракетка, господи, профи. Ой, господи. Это все из-за ракеточки какой-то. Ладно. Девка. Чего я так залагала? Куда у меня баллончик улетает? Ладно, хорошо. Так. Девка какая-то профи. Не знаю, профи. Отбивает самый АПК-щик, да? То есть я... Чё это сразу? А чё это сразу? Может, мне не нравится? Чё это сразу, а? Да просто так стоит по АПК-шку. Чё это сразу? Так.
Вот это тут бомба, ракета петарда. Мне с тобой так сладко. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не надо. Все, ничего. Мне сейчас надо будет подмораживать. Быстро вот так. А, нет, все, быстро не надо. Нормально у нас все. Вот так. Вот так можно, вот так. Короче, если смотришь это видео, именно смотрите, как я научился такую. Так, есть. Туды. Летаем в воздух. Летаем вот так подкрываем, вот так. Летаем в воздух. Летаем в воздух. Мы летаем в воздухе. Так, в воздухе. У нас уже 10, нам 1 балл. Ну вот, видите, я вообще не отдаваю. Ну она типа... Она профи! А я вообще никто. Я не умею играть. Я бот. Хотя кто бы говорил, не надо. Я сильно правда. Здорово, чел. Здорово. Ты бикили королева. Господи, вообще ничего не вкуривает, а? Ладно. Давайте. Отбивать не умеет. Не были с этим. У нас 5, у них 2, это хорошо. Так. Она наводит пачку. Я заряжаю. Он отбивает, это плохо. Оп. Я отбиваю, это хорошо. Ах ты, заборозил. Зачем вы забораживаете? Бесите. Да бесить хотел. Побесить хотел. А чё я отбиваться нельзя? Я же первая. Есть. Типи, тяпа. Ладно, допустим. Давай быстрее, чел. Не торопи мое время.